Всем-всем огромный приветик, и сегодня э, я расскажу о моих, о моих дисках, что я смотрела в детстве. Э, если вам интересно, конечно, оставайтесь на моем канале и ставьте пальцы вверх. Ну, э, раньше я смотрела это все на видике, потому что такового у меня интернета не было, и поэтому у меня появились диски. На них закачаны были мультики. Здесь все диски подписаны. Они лежат на вот такой штучечке черной. Она очень удобная. Мы купили ее всего за 30 рублей. Это очень дешево, но она и не ломается. Вот что значит 30 рублей. Как бы на первом диске у меня на втором тоже непонятно, что написано. Это самые ужасные диски, конечно, которые я видела в своей жизни. Ну, на втором диске у меня записана сказка «Огонь и вода и медные трубы». Я сколько раз ее пыталась смотреть, и все не могла ее до конца досмотреть, потому что мне ее скучно было смотреть, тем более одной, или даже с мамой, мне все равно было скучно ее смотреть. На третьем диске получается у меня записана алиса с чудес и принцесса и принцесса и лягушка как бы вот такой вот диск на нем очень бледно написано каким-то фигня ну вот так на фигня каком диске на вот это записанные барни Барби и Лебединое озеро, Барби и Дракон, Барби и Принцесса. Кроме Барби здесь есть еще и Леди и Бродяга, первая вторая часть. Антуантида, первая вторая часть. Это прикольные мультики, я их 10 раз пересматривала, потому что они классные. На вот этом диске и на вот этом диске у меня здесь Волшебный мир один. Волшебный мир два. Э мультфильмы. Только здесь -а очень короткие мультфильмы. Там, например, не знаю. Ну, короче, короткие мультфильмы. Ну, я никогда не смотрела эти диски. Так, мне просто мама рассказала, а потому что она смотрела. Э -э как бы... Но вот этом диске у меня ничего нет, потому что на нем ничего не записано. Как бы на, не знаю, какой-то по счету диск. Это прикольные... Здесь прикольные мультики. Здесь самые прикольные мультики. Как помню, уже поняли. Так, ну здесь всего три мультика. Ну, самых прикольных. Мадагаскар, подводная братва и роботы. Наверное, роботы. Не всякие там трансформеры, а роботы. Посмотрите, наберите там в в Гугле. Ну, и найдите. И посмотрите. У меня просто сегодня очень хорошее настроение. И... Так что я вам так рассказываю, и вы не думайте, что я совершенно псих, я окончательно Дуба рухнула, у меня поехала крыша, как некоторые говорят. Ну, нет, на следующем диске у меня какой-то фигня, думаю. Не знаю, это, наверное, Даша. Даша, приключения, ну, что-то там. Я давно не смотрела, и так, нет, не смотрела, потому что там только английский. Поэтому Ну, по счету, не знаю, какой это диск, но... Тут написано Шрек 3. Не знаю, каком ну, только году это произошло. Но я до 7 лет смотрела эти диски, пока уже не додумалась, что есть интернет и компьютер. Да, вот так. Шрек 3 прикольно. Я смотрела все его части, новые даже, там, 4 вроде бы. И наверное да. Последний диск это на нем пять мультиков. Это в поисках Немо, Корпорация Монстров, Приключения Императора и Симбат. Симбат. Вот Симбат. <laughs> <laughs>, да. Вот так вот он выглядит. И как видите всего пять 5... мультиков. Ну моя. Квас-массовая хрень пуста, и мои диски уже закончились. Ах. Ставьте пальцы вверх, если вам было интересно, то смотрите все мои видео. Всем пока!